Приоритет это жизнь сотрудников и третий приоритет это уже жизнь преступников и бандитов. Группа, отход! отход! приближенные к боевым. Мы делали так, чтобы было удобно сесть, чтобы можно было один-второй, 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 очень быстро можно было в котором можно э, ставить спецсредства, оружие, дополнительный боекомплект, э, дополнительные аптечки или сухпайок, если командировка на 2-3 дня. дальше Дорогие, Дорогие наши бойцы! бойцы я, я хочу передать я, вам, хочу привет вам привет от, ответ, от Верховного от главнокомандующего, главнокомандующего, от президента Украины. И одновременно, и одновременно выразить удивление и восхищение. и восхищение, как вы за такой, такой короткий срок, короткий срок, срок. смогли, смогли во-первых, во вместе, вместе собраться, собраться потому, что потому что сюда мы набрали, мы лучших, набрали лучших, лучших бойцов. бойцов? И, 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 как вы как смогли, вы смогли, еще, смогли лучше, еще лучше, еще так хорошо подготовиться. Я очень рад, что есть среди тех, и которых и вас готовили, грузинские, грузинские, офицеры, и грузинские, офицеры, и грузинские которые, офицеры, которые, в свою очередь, были подготовлены в лучших западных, западных, западных академиях. Спасибо, что вы есть. И держать. Вы украинской? Там надо усилить свои позиции. Там ведутся, конечно, против нас ведется работа, ведется работа из территории соседней Молдавской Республики, в частности, Приднестровского региона. И, и конкретные там фигуранты. Есть такой Инна Ладзинпа, который сидит в Кремле, против которого наша прокуратура возбудила уголовное дело. Это абхазский сепаратист, который находится на службе у Кремля, который хочет еще у нас создать проблемы. В украинской Бессарабии. Поэтому нам нужны силы быстро реагировать для, для таких элементов, чтобы они не смогли даже не посмели на что-то покуситься. И я думаю, что эти люди будут спокойнее, если какие-то элементы наших сил будут базироваться по всей территории области, не только в городе Одесса. И одесситы могут быть спокойны. Вы Задачи видите? очень простые. Первая задача служить украинскому народу. Углубленно это борьба с преступностью, с терроризмом и, в принципе, выполнение любой боевой задачи в любой точке Украины. Их готовили инструктора, очень хорошие подготовленные инструктора с Европы. Есть очень много ребят, которые служили на территории Донецка, Луганска. А насколько тщательно вы проверяли, скажем так, уровень патриотизма ваших будущих мы проходили специальный тест сепаратистов среди них нет ни одного проводили очень жесткий отбор и проходили детектор мы абсолютно уверены во всех ребятах в каждом на все сто процентов я тоже